Мои дорогие, всем привет! Добро пожаловать на расклад. Давайте сделаем сегодня тему, что сейчас у него с женой, что сейчас у вашего загаданного мужчины с той женщиной, с кем он живет. Для начала мы сделаем краткую сигнификацию этого человека. Конечно, расклад подойдет тем, кто точно знает, что у мужчины есть кто-то еще. И давайте посмотрим, что за человека нам сегодня покажут, что скажут о нем карты, что это за человек. Ой, человек полный страхов, неуверенный в себе, не разобравшийся. Кстати, вот именно от этих страхов и от непонимания, чего он хочет, он может бесконечно создавать треугольники, он может загораться и потом остывать в отношениях, потому что он так и не понял, что же ему нужно. Вот свои идеалы, свои принципы. Такое впечатление, что он не разобрался. И это не зависит от возраста. Он может быть уже вообще великовозрастным, но вот как будто человек все время блуждает в каких-то потемках. Быстро устает, быстро теряет интерес. Даже если он загорается в начале отношений, он может потом как-то потерять интерес, как будто бы он до конца так и не понимает, вот что же мне нужно, где та самая женщина, да, которая та самая. Какого-то мне показывают здесь беспокойного человека, да, вот такой беспокойный, тревожный тип личности, полно страхов, всегда он не уверен в себе, он не уверен в своей женщине, в отношениях, в том, что будет завтра. Может выпивать, кстати. Есть психологические проблемы, вполне возможно, что не выявленные и не озвученные. И вообще по жизни человек может быть пассивный именно из-за того, что он не определившийся с кучей страхов и неуверенностью в себе. И также в отношениях он может проявляться как человек пассивный. Он больше позволяет женщине решать какие-то вопросы, в том числе и уйти из отношений или остаться. Ему всегда проще занять такую позицию, что решай сама. Я не знаю. Мне это не нужно. Вот занимает такую позицию, что мне как бы все равно. Да, это натура такая. Это натура. Причем человек может быть не глупый. Он может быть вполне таки образованный, даже глубокий. Он может очень много размышлять о чем-то, читать какую-то литературу, чем-то интересоваться. Он даже может что-то интересное рассказывать. Но вот у него какая-то такая тонкая душевная организация, которая больше делает его интровертом, отшельником. Он может быть погружен в себя, но вот в обычной жизни, в бытовой, он проявляется как очень отстраненный, закрытый, погруженный в себя человек с какими-то своими проблемами. И он очень четко свои границы очерчивает и охраняет. Возможно, именно из-за своей неуверенности, из-за своей ранимости, из-за каких-то своих страхов неозвученных и не выявленных, да, и даже, возможно, и непонятых. Но он закрывается, он охраняет свои границы. Вот снова, сколько мне здесь показывают карты, это все о границах, о закрытости. Человек способен испытывать глубокие чувства, он может всерьез влюбиться, он может это не озвучить, но он может очень остро и даже болезненно переживать свои любови, свои влюбленности. Да, и можно даже сказать, что у него есть женщина, которую он считает той самой. Пусть он даже об этом никогда не скажет. Хотя, знаете, у кого-то это может быть поиск той самой женщины. Вот знаете, такой бесконечный поиск. Но у кого-то может быть, что все-таки он ее нашел, он знает, но он может никогда в этом не признаться. В каких-то вопросах он все-таки может сказать свое слово, даже жесткое слово. То есть вот есть какие-то моменты, когда он очень принципиально будет стоять на своем, четко озвучит свою позицию и тоже его не переубедить. Умеет проявить свою жесткость, сказать свое мнение. Здесь вообще очень интересные карты вышли на этого человека. Здесь много старших арканов. Здесь у нас очень много говорит о каких-то психологических, эмоциональных проблемах у человека. Здесь у нас и Луна, и отшельник, и император, и влюбленные. В общем, человек непростой. Непростой. Вот так его описали. Давайте будем смотреть на его отношения.
какая его роль в отношениях с другой женщиной. И какая ее роль в этих отношениях. И что между ними. Ну вот его роль именно, как я сказала. Ничего не знаю, ничего не хочу, решай сама. Мне и так нормально. Пассивная, равнодушная даже, может вот так показаться со стороны, что абсолютно равнодушие у человека, потеря интереса. Например, куда-то поехать. Да, не знаю, мне все равно. Хочешь — поедем, не хочешь — не поедем. Что-то купить — такая же реакция. Делай, что хочешь, мне все равно. Мне это не надо. Если тебе надо, то пожалуйста. И вот женщину здесь показывают десяткой жезлов. То есть это человек, который, по сути, решает сам, тащит на себе очень многое в отношениях. Это может быть и быт, и могут быть и финансы. Даже если она и не является основным добытчиком в семье, то, по крайней мере, она решает, да, как эти финансы потратить, что купить, куда поехать. В общем, бытовые вопросы человек тащит на себе, вот эта женщина. И вот именно такая здесь динамика, что когда мужчине все равно, то на ней лежит ответственность за все решения. Получается так. Потому что он на себя ответственность не берет, он вообще самоустраняется. Могут быть разные причины. Может быть, она хочет такую роль. Нет, ей тяжело в этой роли. Я не могу сказать, что она счастлива в этой роли, что она довольна. Ей бы, скорее всего, хотелось свою ответственность, хотя бы часть этой ответственности отдать обратно мужчине. Она чувствует усталость, она чувствует истощение. Вот в этой необходимости все самой решать. Принимать все решения, обо всем заботиться, обо всем помнить. А мужчина? А ему так нормально. Его так устраивает. Он с готовностью принимает решения вот этой женщины. Он, конечно, может даже что-то и обсудить, но больше в позиции ведомого. И не потому, что он такой вот сам слабый. Он не слабый. Просто он безинициативный, ему нравится его пассивность. Он предпочитает, как я уже говорила, находиться где-то в себе, в своих мыслях, в своих переживаниях, возможно, даже в своих мечтах о другой женщине, да. Но он принимает то, что решает вот эта женщина. Ей это тяжело, потому что слишком много, а ему это нормально. И вот, собственно, что между ними? Они живут таким образом в своем небольшом замкнутом мирке, где они нашли какую-то гармонию для себя каждый. Они находят что-то для себя положительное в этой ситуации, в этом мире. Кто она для него, эта женщина? Кто она для него, какое значение она для него имеет? Надо же. Трансформация. Может быть, даже она его в чем-то поменяла. Вы знаете, она буквально его как будто вытащила из чего-то. Благодаря ей он что-то пережил. Может быть, она его вытащила из какой-то зависимости, в чем-то она помогла. Может быть, она была для него как палочка-выручалочка в какой-то сложный момент жизни. Может быть, она помогла ему пережить какую-то потерю, неудачную любовь. Но она сыграла какую-то очень важную роль для него. Благодаря этой женщине он что-то пережил, перенес и буквально изменился. Какие-то изменения в нем произошли. Что-то понял, может быть, бросил пить, может быть, еще что-то, но он как-то изменился благодаря ей. Именно через свои какие-то проблемы, через свои переживания, через свои потери, благодаря ей он пришел к какому-то сейчас результату. Кто он для нее? А он для нее как будто какой-то идеал, к которому она стремится и всегда стремилась. Опять же, через свои страхи. Вы знаете, как будто бы она всегда была невысокого о себе мнения, и ей казалось, что она никогда не выйдет замуж, например, да, что никогда ни один мужчина ее не полюбит. Он как будто вытащил ее из этого. То есть он ей показал, что ты можешь быть желанной, ты можешь выйти замуж, ты можешь с кем-то быть, да, со мной можешь быть. И вот он как будто бы ей показал путь, смотри, все возможно для тебя. Он тоже ее вытащил из каких-то страхов.
В какой-то момент они друг другу помогли. Смотрите, как интересно здесь. Два старших аркана, у него смерть, у нее звезда. Кто они друг для друга? И все это идет через боль, через страхи. У нее 9 мечей, у него 5 чаш. Они реально друг друга вытащили из чего-то. Из какого-то очень мрачного состояния, потерянности, неверия в себя. В общем, из какой-то ямы. Что мужчина получает в этих отношениях? Помимо того, что нам уже показали здесь, что он получает в этих отношениях? Свободу. Свободу, легкость. Ну, по сути, он может делать все, что хочет. Именно потому, что он особо на себя не берет какие-то обязательства, ответственность, как нам уже показали. Женщина на себе тащит все. Возможно, знаете, она настолько благодарна, что он с ней, что он ей показал, что она может быть с мужчиной, что она может быть любима. Как будто бы вот мечта ее исполнилась, да. И как бы ей тяжело не было, она все на себе тащит, но она, похоже, еще себе даже не призналась в том, что, может быть, она живет не так, как ей хотелось. Может быть, здесь даже иллюзии какие-то есть. Но вот он получает свободу в отношениях с ней. Она ему эту свободу предоставляет. И если мужчина находится также в отношениях с вами, да, ну или не с вами, если вы расстались, возможно, у него сейчас есть кто-то еще, помимо этой женщины, да, то вот та самая свобода, когда он, в принципе, может с легкостью куда-то еще пойти, куда-то поехать, с кем-то встречаться, с кем-то жить. Что она получает? Маг. Ну, она управляет. У нее есть вот ощущение, что она в отношениях управляет. Что она получает что-то для себя. Вот она хотела быть замужем, например, да, или в отношениях. Она хотела получить этого мужчину. В какой-то момент она мечтала о нем. Вот она его получила. То есть у нее есть ощущение, что она получила то, чего хотела. Знаете, вот такое ощущение силы, когда ты что-то задумал, и тебе это удалось. Ты написал что-то на бумажке, да, что вот я хочу то-то, то-то, это-то исполняется. И вот она сама себе намагичила вот этого мужчину. Намагичила, я говорю условно. Я не говорю вам, что это все магия, да. Но она буквально могла написать на бумажке свое желание, потому что желание было, звезда, опять же, она к этому стремилась, она хотела получить или этого мужчину, или просто мужчину, и вот она это получила. То есть сейчас она живет в ощущении, что ее мечта исполнилась. И вот я говорю, у меня такое впечатление, что здесь есть какой-то самообман, что она даже себе не признается в том, что ее мечта оборачивается какой-то тяжелой ношей для нее, по сути. Она еще в такой эйфории, что моя мечта исполнилась, этот мужчина избавил меня от страха одиночества, и я сейчас готова взвалить на себя вообще тяжелую ношу всей ответственности за отношения, за быт, за все. Но я сейчас в такой эйфории, что я сумела этого мужчину заполучить. А он говорит, ну, хорошо, пусть будет так. Она тоже мне помогла в какой-то сложной ситуации. Она мне обеспечивает мои тылы. Я особо на себя ответственность не беру. Она меня, возможно, вытащила из сложной ситуации. Может быть, финансовой, может быть, какой-то эмоциональной. И, по сути, поскольку на мне никакая ответственность не лежит, я могу делать все, что я хочу. Давайте спросим, с каким настроением мужчина идет домой. Вот они вместе живут. Обычно с каким настроением он идет домой? О, все хорошо, прекрасно. Я хозяин положения, для меня нету никаких неопределенностей, я все знаю. Я знаю, что я буду кушать на ужин, я знаю, что этот ужин будет меня ждать, что я буду смотреть по телевизору все, что я хочу, любой футбол, любой там, все, что хочу, я буду делать. Хочу, я сяду, буду в игры играть, хочу, я выпью пиво, в общем, солнце. Здесь, понимаете, здесь такая ясность, спокойное, счастливое настроение, когда человек уверен в том, что будет, уверен, что все нормально. Ну и, конечно же, эгоизм, что здесь я уверен в том, что все будет так, как я хочу. О чем они говорят, какие обсуждения у них происходят. 6 чаш. Ну, здесь могут быть какие-то воспоминания. Могут говорить о детях, если у них есть общие дети.
Что-то вспоминают, могут обсуждать каких-то своих знакомых. Но надо сказать, что достаточно легкие разговоры. Еще карту возьмем. Они могут избегать каких-то сложных, тяжелых тем. Если был какой-то опыт неприятных разговоров, то они оба уже поняли, какие темы не надо затрагивать. Возможно, женщина хорошо знает, да, как разговаривать с ним. То есть здесь идут легкие разговоры о ком-то, возможно. Может быть, что-то свое вспоминают, но избегают сложных, неприятных тем. Каких тем они избегают? Что-то, что касается какой-то активности. Вот знаете, поскольку мужчина себя показывает как очень пассивный, закрытый человек, достаточно эгоистичный, который часто погружен в себя, в свои мысли, который не хочет ничего особо делать, то вот именно тем какой-то активности они избегают. Там, где речь может идти о достижении чего-то, а давай что-то сделаем. Любая активность мужчине не нравится. И, скорее всего, именно этих тем они избегают. Возможно, женщина уже давно поняла, что любые ее предложения он встречает вот этим вот четверкой чаш, что да, мне все равно, делай, что хочешь. Соответственно, она уже больше с ним ничего такого не обсуждает. Она просто, что нужно, делает сама, хоть ей это и тяжело. Может быть, ей хотелось бы, чтобы мужчина больше участия проявлял, но раз он не проявляет, она сама все это дело решает. Что у них в интимной жизни с его стороны? Повешенный. С его стороны повешенный. А с ее стороны? Пажик мечей. Ну, я скажу так, что здесь особой страсти нету в интимной жизни. Женщина больше здесь наблюдает за ним и подстраивается под него. А мужчина, опять же, вот по своему обыкновению, по своему характеру не проявляет особой активности, никакой инициативы. А женщина больше наблюдает за ним. Я не скажу, что она довольна. Скорее всего, она просто интуитивно знает, когда что-то возможно, а когда и невозможно. Спрашиваю, почему повешенный? Тройка жезлов. А здесь... Знаете, почему повешенный? Потому что у мужчины мысли о другом, о чем-то. Как будто бы он вот не здесь и не сейчас. Да, в эти моменты он, может быть, себе представляет совсем что-то другое. Или другую женщину. Здесь не показывают другую женщину. Но вот он как будто бы думает о том, что было бы хорошо, если бы было что-то по-другому. Какие-то другие мысли. Он как будто бы в другом месте. А сама эта женщина, да, она, конечно, наблюдает за ним, подстраивается под него, но вполне возможно, что она сама по себе вот такая очень, ну как сказать, традиционная, да, в своих взглядах. Для нее, возможно, интимная близость — это как такое выполнение супружеского долга. Это для нее не кайф, не фан, это больше как работа. Здесь у нас 8 пентаклей. 8 пентаклей на секс, ну это так себе карта, знаете, это вот именно больше как надо, работа, вот это правильно, это хорошо для здоровья, это нужно мужчине опять же. А мужчина, он по тройке жезлов, он где-то в другом месте, он мечтает, представляет себе что-то другое. Поэтому именно вот с этой женщиной здесь и есть повешенный. Безинициативно, безинтересно, как-то вот рутинно, очень скучно. Давайте спросим, есть ли у него мысли о другой женщине. Возможно, о вас, если вы с ним сейчас в отношениях. Да даже если и расстались. Есть ли у него в мыслях другая женщина? Да, конечно. Сразу вышла, вот она, королева жезлов. Скорее всего, это вы. Но это вы сами, вот, 2 чаш. Конечно. Вы сами, конечно, должны интуитивно понять, ну и чувство, вот, паж чаш. Конечно, он думает о другой женщине. И, возможно, именно в моменты близости, вот как я сказала, по тройке жезлов,
Он мыслями в другом месте, с другой женщиной, скорее всего, вот с этой королевой жезлов, которая, кстати, очень страстная, очень сексуальная, очень яркая, притягивает к себе, даже если на расстоянии, все равно мысли они остаются. Вы сами интуитивно должны сейчас понять, это вы или нет. Если вы в отношениях с этим мужчиной, скорее всего, речь идет о вас. Если вы расстались 10 лет назад, и вы просто смотрите на своего бывшего, может быть, это и не вы. Может быть, у него есть другая женщина какая-то. Так что сами здесь вы должны понять. Ну, смотрите, да, конечно же, у него в мыслях, в голове эта женщина, отношения с ней, притяжение, интерес, нежность, чувства, воспоминания. Здесь и желание встречи, и желание прикосновений. Ну, здесь все карты говорят об этом. Что вполне возможно, мужчина влюблен. И вот когда он уходит в себя, помните, нам вначале показали, вот мужчина уходит в себя, но там была карта влюбленные. Возможно, именно в эти моменты он мечтает о другой женщине. Давайте для тех, кто сейчас в отношениях с этим мужчиной, примем, что это вы, да, вот эта королева жезлов. Давайте спросим о вас конкретно, его эмоции к вам конкретно в настоящий момент. Когда он думает о вас, какие еще эмоции он испытывает, помимо вот этого? Девятка чаш, четверка мечей, суд. Ну, смотрите, во-первых, конечно же, ощущение счастья, как оно было с вами, хорошо. Все это остается в его мыслях, но при этом или вынужденное бездействие, или просто вот такие пассивные какие-то воспоминания о вас. И ощущение того, что что-то изменилось в ваших отношениях. Возможно, вы расстались. Возможно, между вами пауза сейчас. Вот он об этом думает. То есть эмоционально он как бы находится в такой беспомощной позиции бездействия, когда он может только думать, вспоминать. И вот это ощущение какой-то перемены между вами. Возможно, было отдаление, какая-то ситуация этому способствовала, что вот он сейчас он это все обдумывает. Может заново переживать какие-то моменты, поскольку нам мужчину показали таким, который любит удаляться в свою пещеру мужскую, куда-то уходить в себя. Вот в эти моменты он как раз это все и обдумывает, и переживает. Тут и моменты счастья, и ощущение, что с вами было очень хорошо, что он получал буквально все с вами, да, девятка чаш. Все его потребности были закрыты. Это просто были моменты счастья, когда ну все было замечательно и хорошо, но потом все-таки какое-то отдаление. Тут еще есть момент осознания. Знаете, вот как будто ему истина какая-то открылась, потому что все-таки это старший аркан, суд. Здесь человек что-то понял. Он что-то понял о вас, о ваших отношениях. Вот эти вот моменты уединения и раздумий что-то ему все-таки дали. Это не просто, что он валяется и думает о вас, а он еще и что-то осознал, он что-то понял. Что-то ему открылось. Возможно, открылось то, что вы были той самой женщиной. Это то, что мне было нужно. Это то, чего я хотел. Возможно, это осознание пришло именно о вас. А какая вы для него сейчас? Как он вас видит сейчас? Желанный. Вы по-прежнему будете в нем кучу желаний, но он вас и не понимает. И, скорее всего, он даже до конца не понимает своих чувств и эмоций. Почему вы в нем такой пробуждаете отклик, такую реакцию на вас? Да? Почему у него такая реакция на вас? Скорее всего, он еще не до конца даже разобрался. У него даже есть ощущение, что вы его ввели в заблуждение. Вот интересно, что как будто чуть ли не вы им крутили, вертели, как хотели, что или он не ожидал чего-то от вас, да, или он заблуждался по вашему поводу. В общем, вы для него женщина, которая по-прежнему будет его желание, интерес, с кем хочется быть, с кем хочется связаться, да, приехать, позвонить, написать, но при этом вы как будто вводили его в заблуждение, но при этом вы остаетесь вот этой притягивающей силой. Ваши женские энергии его к себе тянут, привлекают. И вот как будто вы его в заблуждение вводили. А вот сейчас он наконец начинает понимать что-то о вас, да, вот опять же по карте суд. Но как будто он заблуждался на ваш счет. Или он не знал, что вы настолько держите его крепко,
да, эмоционально, что вы вот настолько прямо проникли в душу к нему. Или он не ожидал от себя такой реакции. Ну, как будто бы он сейчас только прозревает. И прекрасно чувствует, что вы умеете им управлять. Вот знаете, вот здесь такая женщина, колдунья, вот перед ней 7 чаш. И вот она захочет, она это ему подсунет, захочет это. То есть у вас есть выбор. Не у него, а у вас есть выбор, как им управлять и как им манипулировать. И, возможно, да, есть ощущение, что вот именно вы им как-то манипулировали. Короче, колдунья вы. Вот так вот он вас видит. Давайте посмотрим, какая перспектива, что будет происходить в отношениях этого мужчины с его другой женщиной, с его женой в ближайшее время. Какие для них перспективы. Ну, тут какая-то активность будет, хотят они того или нет. Я не могу сказать, что это прямо-таки развод. Но что-то они будут очень активно выяснять. Нужно будет. С чем это может быть связано? С финансами, с работой может быть связано. Какие-то даже судебные решения здесь могут быть. Какую-то проблему надо будет решить. И этому мужчине, нравится ему это или нет, но ему придется проявлять какую-то активность. Какие-то серьезные вопросы. От которых он все равно будет пытаться уйти. Знаете что? Может быть, у женщины появится к нему серьезный вопрос по поводу их будущего. Может быть, женщина знает, что у него есть вы, например, да, или кто-то другой. Но мужчина будет пытаться уйти все равно от ответов, врать. Возможно, женщина потребует от него каких-то ответов, какой-то уже определенности. Здесь буквально такое впечатление, что какая-то информация может выйти наружу, что-то женщине станет известно, и она будет к нему вот с вопросами. Но мужчина будет врать, да. Даже если она к нему конкретно придет с требованием правды какой-то и ответов, и, возможно, она даже ему скажет: если у тебя кто-то еще есть, давай мы тогда будем разводиться. Но он будет врать. Он будет стараться уйти от ответов и будет врать. Ну, смотрите, здесь у нас дьявол, 7 мечей и отшельник. Ну, то есть он все равно не даст никаких четких ответов на требования какой-то ясности. В общем, я скажу так. Будет какая-то острая ситуация, где им нужно будет поговорить очень четко и честно друг с другом. Мужчина никаких четких и честных ответов не даст. Он будет стараться удержать свои позиции, и, скорее всего, вот просто его способ действия – это уйти в себя и там вот отмалчиваться, да. И это именно то, как он защищает свои границы, вот опять же по императору. То есть он останется на своей позиции, будет защищаться всевозможно, но он все равно как бы свои позиции не сдаст. Ну, давайте спросим для тех, для кого это актуально, если вы в отношениях с этим мужчиной, перспективы ваши на ближайшее время, что будет между вами. Между вами остаются чувства. Если вы в отношениях, то отношения будут продолжаться, потому что мне здесь показывают стабильность. Вот какие бы отношения у вас сейчас ни были, скорее всего, они так останутся в этой точке, в этой позиции. Но мне здесь все-таки показывают такую хорошую стабильность, что вы найдете для себя и точки соприкосновения, и, возможно, будут и встречи. Конечно, я не знаю ваших обстоятельств, но вот для кого это актуально, здесь я вижу все-таки продолжение отношений. Причем именно на основе взаимной любви, взаимной заботы, желания быть вместе. Не потому, что так надо, не потому, что так удобно, а именно потому, что есть притяжение. Вот такой получился сегодня расклад. На этом я закончу. Спасибо вам большое за внимание, за просмотры, за ваши комментарии, за ваши лайки. Я желаю вам всего самого лучшего и пока-пока.